Путь к независимости Белоруссии был проложен в огненные годы Великой Отечественной войны через героизм и мужество непокоренного белорусского народа, который выстоял и победил. Мы гордимся нашей историей и отдаем дань безграничного уважения поколениям, защитившим Родину от захватчиков и возродившим ее из пепла и руин. Наш долг – помнить о том, что возможность жить под мирным небом, трудиться, растить детей и строить будущее в суверенном государстве стоило жизни каждого третьего белоруса. Пускай звенит ручьями!
Европы краса несказанная, а на полях урожай стой славная. Проходят дни, столетия и годы, моя страна еще сильнее цветет. Пусть она и не законодательница мод, но точно в помощь не идет. Волшебный звон сияющей капели разбудит ночь, и птичьи голоса пронзят на землю песенные трели. Коснется лист ладонью ветерка. Над белой Русью, над моей страною, расправив крылья, словно паруса, закружит аист в танце синевою, любовью наполняя небеса. Я люблю тебя, Беларусь, свою маленькую страну, и по праву ею горжусь. Здесь я выросла и живу. Я люблю это синь озер и богатство родных полей, чистоту городов и сел, и леса, их нету щедрей. Пусть цветет моя Беларусь на радость и счастье людей. Я в дочерней любви признаюсь, Беларусь, любимой моей. Ты родная, душе сторона, Беларусь моя, сердцем любимая. Остаешься на все времена, ты Всевышним навеки хранимая. А в лесах утро песни поют, птицы, певчи, милые, славные, а в домах теплота и уют. Это жизненно самое главное. Протекает рекой века, ты мое воскресенье живучее, как моя золотая строка, навсегда вдохновенье певучее. Как прекрасны рассветы твои, но жестоки лесов откровенья. Шли здесь очень лихие бои, нет фашизму лихому прощенья. Мирный день над землей моей усолой, как всегда, начинается. А весной среди птичьих семей белый аист домой возвращается. Как мне мила Беларусь несказанная, вечными пущами благоуханная. В центре Европы краса несказанная, а на полях урожай столь славная. Беларусь, Беларусь, не забыть никогда. За тебя помолюсь, чтоб цвела ты всегда. Синеокая Русь, я тобою горжусь. Расцветай!